Как мы избавились от соплей всего за несколько дней. В этот раз ребенок у врача сама себе купила на ВБ шприц для промывания носа. Ну, конечно, розового цвета. Это ее любимый. Дальше готовим раствор. Берем 200 мл кипяченой воды, температуры тела. Вот таким образом можно его проверить. Добавляем туда 1/4 часть чайной ложки соли, без добавок никакой, не морской, без примесей. И тщательно перемешиваем. Дальше переходим к самому промыванию. Рот приоткрываем, голову немножко наклоняем в сторону и начинаем плавно нажимать на поршень шприца. Таким образом, нос промыт, кашель, сопли прошел.